Сала, Украине. Салам Украине. Саламалику надо говорить. Стал. Ты же, ты же, ты же мусульманин. Надо же говорить о алейкум. Ну, -Алейку, салам -Алейку, салам. ну, а зачем а, ты начинаешь? А ты ну, зачем ты начинаешь Отъезд. с каких-то наездов? Тем более, что я из Белгорода. Это пока еще не Украина. Пока еще? Ну, конечно. референдум да, еще референдум еще не освоили. Она сказала. Ты еще рано любоваться красотами болото ми, орхидеи еще не зацвели. Так, сказать, не, себе? не все просчитали пока. Ну, как процесс будет? подсчета голосов идет. А сам верный подсчет голосов? Ну, я надеюсь. Международных наблюдателей не допускают, к сожалению. Ага. Да, надеяться, что верный Ну конечно, в Донецке же верный был, тоже ж обошлись без международных без международных наблюдателей. Может, вернее, вернее был. Да, вот в Луганске, в Крыму все же верно было. Этого мы не знаем. Как это не знаем? У тебя есть сомнения в правдивости наших референдумов? Да, в современном мире да. Ты не веришь президенту России? Ты, я а... не ты верю. иноагент? Дай, Калифан. Я говорю, а ты иноагент вы... какой-нибудь, ты враг России? А что вы взяли, что я должен верить какому-то президенту или кому-то еще? Нет, нет, я не взял, я спрашиваю, веришь ли ты президенту России? Нет, я не верю, я не, верю. не веришь? Тем более я политикам я никому не верю. Политиком. Вообще никому. Неужели ты думаешь, что Россия ведет неверный курс? А зачем тогда говорите сало Украине? <laughs> так, по приколу. По приколу было сказано. А, я <laughs> понял. Ну, <laughs> Прикольные приколы. Ну, по, по приколу просто сказали, а не так, чтобы кого-то обидели. Да <laughs> не, ну, мне-то что, я-то из Белгорода, а это пока еще не Украина. Вот когда станем Украиной, тогда, может быть, я начну злиться, как-то нервничать. Но пока-то это еще Россия. А, скажите, пожалуйста, а в чем заключается успешность или... Высокая экономика страны, в чем она заключается? Какой страны? Вернее, какой? Вообще любой, любой. любой. А мы же не любая страна, не надо Россию приписывать. Нет, вообще, я говорю вам, я говорю вообще, возьмите страну, пусть будет Украина, Россия, не знаю, Япония, эту я, я говорю, в чем заключается высокая экономика, вот высокая экономика страны, в чем она должна заключаться? Ну, там масса различных показателей, валовые продукты, доходы населения, военно-промышленный mm -hmm. комплекс. Развитие науки, техники, культуры. Ну, там аспектов достаточно много. Вот для России, например, я, а, э, руководство России считает, что это... Вы, вы думали бы о об населении? Обязательно. Я и есть народный губернатор республики Брян-Курбелия. Утром мажу бутерброд, сразу мысль, а как народ? И икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Я и думаю о населении. Утром мажу бутерброд, сразу мысль: а как народ? И не лезет в горло, и компот не льется в рот. Тоже верно, конечно, само собой. Ну. Но, как говорится, они в России не все кайфуют. Ну я не знаю, я, а могли бы я могли бы, конечно, конечно могли бы. Поэтому у нас и проводится референдум о признании независимости. Самоопределение республики Брян Курбилия буквально вот сейчас организовывается. Потому что в результате войны с Украиной. А, Подожди-ка, у вас референдум насчет чего? А? А Нет? Вас... Не услышал тебя. А у вас референдум какой? Именно что вы предприятия? Да, как... России или же. Как это к России? А мы, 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 всей... мы в России сейчас. А мы регион. о независимости региона. Это Союз областей, Брянской, а. Курской, Белгородской областей. А, у вас конечно. Так. У нас здесь основная просто масса населения это украинцы этнические, и они уже устали э, от э, uh -huh. постоянной войны и вражды со своими родными и близкими и э, решили, что Москва нам больше не указывает. Провести референдум, отделиться, uh -huh. объявить о независимости. Ну, как Чечня в свое время. Ну, желаю вам желаю вам э, всего наилучшего тогда. Да, и я чеченскому народу, и не так знаю, вы, вы, вы представители какого Надеюсь, народа? Надеюсь, у вас все хорошо. Вы представители какого народа? Мы представители дагестанского народа. Ну вот, я желаю вам искренне, Дагестан. чтобы и вы обрели свободу от управления Москвой. У вас достаточно много своих возможностей, ресурсов. Спасибо большое, спасибо. Вот, я искренне вам этого желаю. Пора уже, пора. Конечно, их тут куча просто. Да, согласен, пора, пора. Спасибо, Давайте, да. дерзайте, пацаны. Поработали, Попрацювали. Коротенько, стысло, але попрацювали. Шахеды, тревога по шахедах. Так, Савинцы Балаклея и Мерчик, с двух боков. Горный Орел, Жулик, Витанечка попрацювали. Це донат.